Чушь собачья. Собачья чушь. У Зеленского самого планов нет. План есть у Ермака. И план этот совершенно примитивный, простой, это втянуть Россию в войну с НАТО. То есть они прекрасно понимают, что у Украины шансов нет никаких. Мало этого, не дай бог, будет остановка в каком-то виде конфликта. Придется проводить выборы, выиграть выборы у Зеленского шансов нет. То есть его порут и ненавидят. Поэтому для него единственная возможность это каким-то образом втянуть НАТО. Поэтому Ермак и ходит кругами вокруг бывших и нынешних натовских деятелей. Вот написал статью с Расмусом тупейшую. То есть вообще ни о чем. Ну, надо отметить, что я не смогу вспомнить, пожалуй, никого из руководства НАТО, у кого есть мозги. Они еще почему-то имеют тенденцию ну, как будто вот если IQ не отрицательный, то шансов в руководство НАТО пробиться нет. Но и надо понимать, что все эти секретари, они же ни на что не влияют. То есть это, ну, такие попугаи. То есть они говорящие голову. Все решают американцы тихо и спокойно. А вот эта вся европейская шушера, это не более чем болтовня. Мир справедливый для Украины. Какой Украины? Что такое Украина? справедливость, справедливость может быть для людей. А когда и кто рассуждает о людях? Кого волновало на Украине мнение людей Крыма, Донбасса, Херсона, Запорожья? Кого на Украине волнует мнение украинцев? Когда последний раз украинцев о чем-нибудь спрашивают? Тут сбежал один из деятелей с территории Украины и стал переписываться с российскими оппозиционерами. И говорит им, вы вообще не понимаете, что вы несете. Вы не понимаете, что есть там три страны, из которых вообще никуда не деться. И одна из них это Украина. То есть это концлагерь для мужчин. Ты не можешь никуда уехать. Какие демократические свободы? Кстати, Россию он не называл среди тех трех стран, из которых нельзя уехать. Он назвал еще Северную Корею, третью не помню. Он говорит, вы вообще не понимаете, что происходит на территории Украины. И поэтому очень смешно, когда на полном серьезе западники рассуждают о некой демократии. Ни одного института демократии на Украине нет. Это вообще все о чем угодно, но только не о демократии. А победный конец? Ну, конец -то точно будет. А в чем его победность для Украины? Не очевидно никому. Давайте ще раз розберемося. Тобто з Україною нема чого воювати, насправді всім рулить НАТО. Але Зеленський хоче, щоб була пряма війна НАТО і Росії, хоча Росія каже, що вони вже воюють з НАТО. Чи не здається Соловйову, що він дещо трошечки заплутався у своїх побрехеньках? Та й зрештою, безкінечно, через 2,5 роки повномасштабної війни вони розповідають про те, що, що там воювати з Україною. А що побідіть, як-то не получається, да? На четверых французских наемников на службе украинского режима открыты уголовные дела военно-гражданской администрации Харьковской области после того, как двое из них изнасиловали жительницу села Глубокое, а остальные участвовали в других военных преступлениях. За изнасилование разыскиваются двое фигурант – Максим Бара и Кентин Эванно. Оба числятся инструкторами в одной из бригад ГУР. Еще ищут у двух наемников, в том числе Франка Корте, бывшего младшего офицера 8-го десантного полка армии Франции. Еще один француз Стефан Сежурне, бывший сожитель бывшего премьера Франции Атталя, также уже бывший министр иностранных дел, получит пост в новом составе Еврокомиссии. Возглавит удивительное направление – промышленные стратегии и богатство ЕС. Сам бывший премьер Франции, открытый гей Габриэль Атталь, пост сдал, теперь осуществляет мечту детства. Посещает место, о котором ему много рассказывал дедушка. Аталь в сопровождении мамы Марии де Курис приехал на Украину, чтобы увидеть наследие предков. Как оказалось, бывший премьер Франции, потомок Ивана Куриса, который жил на территории современной Одесской области более 200 лет назад. Политику подарили саблю в знак дружбы Украины и Франции. Он посетил разрушенное семейное поместье Курисов и храм, в котором была усыпальница его предка. Признается, в семье сохранили православные традиции. Правда, как он сочетает свою любовь к мужчинам и православные традиции, Атталь объяснять не стал. Итак, Индия которая входит вместе с Россией, Китаем, Южной Африкой и другими странами в организацию БРИКС, продолжает поддерживать боеспособность Украины, отправляя артиллерийские боеприпасы в Украину через страны Европейского Союза. И за последний год минимум дважды отказала России, которая требовала прекратить соответствующие поставки. Об этом сообщает агентство Reuters со ссылкой на осведомленные источники среди индийских чиновников и чиновников европейского. Союза. Последний раз вопрос о поставках индийских боеприпасов в Украину поднимал министр иностранных дел РФ Сергей Лавров. Он это сделал на встрече с главой индийской дипломатии Субраманьяной Драй Шанкарой, которая прошла в июне нынешнего года. Как сообщает Reuters, Лавров пытался давить на индийского министра и подчеркивал о том, что для партнерских отношений России и Индии неприемлемо когда украинские военные получают боеприпасы, в том числе произведенные индийскими государственными военными концернами. Однако, несмотря на все это давление, как пишет Reuters, добиться прекращения поставок Кремлю так и не удалось. И более того, в июле премьер-министра Индии на Рендру Моде принимали в Москве с государственным визитом со всем возможным пиететом и пышностью. Согласно таможенных деклараций, которые оказались в распоряжении Reuters, очевидно, они были не просто так оказались, а они оказались слиты намеренно. Вполне возможно, что это сделали представители европейских структур. Ну, очевидно, для, для того, чтобы показать роль Индии и не оставить ей путей для отступления. Индия поставляет украинской армии 155 миллиметровые осколочно-фугасные снаряды натовского калибра. Также 120 и 120 миллиметровые боеприпасы и также минометные снаряды калибра 120 и 125 -мм. Миллиметров. Кроме того, сообщается, что основными европейскими странами, которые выступают в качестве посредников между Индией и Украиной, являются Италия и Чехия, также э, подключаются к этому процессу другие страны, в частности, компоненты боеприпасов поставляются через Словению и Испанию, которые уже наладили устойчивые цепочки э, поставок подобных боеприпасов для вооруженных сил. Украины. Как сообщает Reuters, для Индии поставки вооружения и боеприпасов в Украину являются своего рода оправданием, таким экскьюзом, поскольку индийские власти таким образом демонстрируют Западу, что Индия не находится в этой войне на стороне России. И э, она поддерживает Украину. Такое мнение высказал в частности э, военный эксперт э, из Лондонского колледжа Лондона, Кингс-колледж Лондона, это мой родной колледж, который также я закончил, Уолтер Ладвик. Таким образом, мы видим, э, что этот вопрос всплыл только сейчас несмотря на то, что на Рендер-Моде уже был связи там и в Москве, и в Киеве стало известно об этих поставках только сейчас, хотя информация о том, что Индия участвует в поставке ряда боеприпасов, просачивалась в международные СМИ и ранее, однако резонанса не вызвала. И вот сейчас впервые такая информация появилась как раз накануне октябрьского очередного саммита стран БРИКС.